Так, Перші дні ми були дуже емоційно виснажені, дуже тяжко було. Ну а зараз вже і привикли. 24. го сталося це все, у нас війна. 25-го нам в рейс виходить, емоційно. До пасажирів, до пасажирів ще нічого, ще так, трималися. Ну після того, як їх загрузили, в нас ну перше в житті в житті таке, да було. Ми ну дуже важко було емоційно і фізично. Ми не знали, що робити. 25 числа, вот мы да первый раз ехали, э, такого как бы ну, сильного ажиотажа еще люди не понимали особо. Да, э, было такое, что мы все преодолеем. То есть подбодрил, сам такой в духе ехал. Но после увиденного, насколько насколько люди беспомощны стали, насколько они потеряны, насколько паника у людей. Назад я, конечно, сколько порассказывали, те люди были, это ж не только, это ж с мариуполя люди были. Когда человек убегает от бомбежек, от стрельбы, это очень тяжело. Ты не можешь ничем помочь ему. Удачи! Були і случаї такі, що провідників до сказу про просто доводили до істерик, е, приходилось втручатися, як захищати провідників, е, десь прикрикнуть, десь е, з пасажирами, е, тоді відчувають безпеку, безпеку, що за них є кому постояти. Що у вас по вагону? що по ремонту у вас? По вагону, що по ремонту. Да, не да, не а дрова є? Дрова є. Ну, дровами тоді. Дрова добре. добре, добре. Саме важне. Опять же, вернімося к волонтерам. Ребятам просто огромне-огромне спасибо. потому как, ну, можете себе представить, что такое 10 суток, 11 и более проездить в вагоне, где нет ни холодильника, ни микроволновки, ну, каких-то минимальных потребностей, да, человеку приготовить даже в готовке еды. Да и еды не было, потому что вся еда пропадает, кушается также, ее нет. Просто-напросто нет. Это, конечно, они очень большое дело делают. И для пассажиров, и для поездной бригады. Я зараз Ваши У меня на плацкартах э, около 140 человек было. Если посадочных мест 54, 140 человек. Было такое, сами проводники решали с нашей бригады, как принимать решение, кого садить, кого не садить. Потому как я физически просто не смог бы дойти к их вагону из-за того, что пассажиров ну просто очень много было. Плюс 3000 пассажиров, три с хвостиком за один раз. Это, конечно... Ну, сказать знаете тяжело я не могу сказать тяжело эмоционально просто убивает убивает в плане в каком э -э, ты ничем не можешь помочь людям в комфорте даже в комфорте никак <music> мы по-любому по брали от людей в любом случае, даже если бы мне это грозило увольнением, я все равно брал. Потому что я понимаю, насколько это серьезно. Это жизни, это, это спасение нашего поколения, наших детей, наших жен, женщин. Это наше будущее.